Адим, а сколько тебе лет? Мне 14 лет. 14, классно. А ты любишь спорт? Я люблю спорт. Что ты любишь делать? Бегать? Я люблю бегать. Ага, еще? Я люблю бегать. Играть в футбол с мячом. Угу. Бегать, тренажеры. Угу. Кататься в велотренажере, велосипеде. Давай сама. Мы только начали худеть. Аутизм – это не приговор, это иной образ жизни. Более 10 лет назад родители особых детей задумались о том, как приспособить своих детей к общественной жизни. Так появился Центр «Рука в руке», направленный на раскрытие потенциала и адаптацию к общественной жизни детей с аутизмом. 7-8, когда наступает время пойти в школу, и родители идут в школу с ребенком, а его не принимают, и они начинают метаться. Куда что. Самое большое достижение – то, что сейчас к нам приходят дети в более раннем возрасте. Этот возраст снижался 5-6 лет, 5, 4, 3, 2. Сейчас к нам уже где-то основной возраст 2-3 года, те, кто приходит первый раз. Потому что это доказано в мире, что вообще, чем раньше, не только с аутизмом, любой ребенок отстает в развитии, чем раньше с ним начинают заниматься, тем больше шансов на успех. Директор центра Жалзеджи, бабушка одного из особых детей, вспоминает о том, какие барьеры приходилось преодолевать, чтобы приобщить детей с аутизмом к обществу. 10 лет назад наши дети считались необучаемыми, их никуда не принимали, даже в спецсадике. То вначале мы показали на примере, на результатах своих детей, что они обучаемы, и мы совместно с управлением образования мэрии города Бишкек в начале, скажем, 10 лет назад открыли первый ресурсный класс на базе спецшколы 34, показали там, как дети будут обучаться. Потом уже наших детей стали в спецшколы принимать. Мы обучили тоже, были тренинги в рамках госзаказа для учителей спецшкол. Потом их стали некоторых детей в коррекционные классы и успешных детей в частные школы. Но, к сожалению, государственные школы не принимали. Но в этом году вот мы столько лет лоббировали вместе с другими организациями, которые также занимаются с детьми с инвалидностью, и добились принятия закона об образовании, в котором есть целая глава «Инклюзивное образование», где написано, что нет детей необучаемых, что все дети обучаемые должны обучаться. Но другое дело, что для этого надо создать условия, чтобы были специалисты. Но барьеры на этом не заканчиваются. Часто люди с расстройством аутистического спектра сталкиваются с недооценкой своих способностей из-за стереотипов и непонимания окружающих. Однако важно помнить, что аутизм проявляется в различных формах, и каждый человек с этим расстройством имеет свои уникальные способности и потребности. Люди с аутизмом, многие могут работать, даже такие тяжелые, как наши. Я была в Москве, в Ленинграде года 2 назад, мы там смотрели. Для них делают специальные мастерские и с сопровождаемым трудоустройством, где с ними специалисты, но они какие-то задания, например, по сортировке, по упаковке, там, ну, какие-то вещи могли бы делать. Раз. 2. Отлично. Еще раз. Раз. Молодец. Вообще, как мама, я тоже мама ребенка с аутизмом, да, я думаю, что их можно подготовить таким, например, элементарно фасовать продукты, да, обучить их, если обучить, они могут фасовать и сортировать продукты. Что они еще могут? Они могут приносить, допустим, кофе, если их научить. То же самое, могут мыть посуду. Элементарно, если обычному, определенному, если навыку научить, они смогут это сделать. Необходимо признать их разнообразие и обеспечить каждому право на проявление собственного голоса и выбора. В Центре «Рука в руке» особое внимание уделяется тому, как аутистические особенности влияют на трудовую деятельность и как они могут быть хотя бы частично интегрированы в различные профессиональные сферы. И этим детям на сегодня абсолютно некуда деваться. Вот наши первые дети, которые к нам приходили в центр, даже потом в спецшколах отучились, некоторые закончили. Вы же видите, им сегодня 16, 15, 17 лет, а завтра будет 20, 25, 30. Мы же не можем все время вот их
занимать, вот рисовать, там что-то такое делать. Они этому научатся, а им нужно хотя бы на полдня какая-то работа, чтобы они самые элементарные вот работали, потому что когда работаешь и видишь результат труда, это совсем другое. Да, и они могли бы, пусть маленькую, но какую-то зарплату получать. И я даже, вот они здесь многие-то хорошо убираются, уже научились и очень тщательно и мыть полы, и пылесосить, и пыль вытирать, и сантехнику мыть. Я уже шутила, говорила, может, мы клиринговую компанию это создадим и сами будем хотя бы вначале у родителей вот в нашем круге убираться. Важно, чтобы общество учитывало голос этих людей при принятии решений, касающихся их собственного будущего и участия в общественной жизни. Очень удобно.